каждый нерв и сыпотью И сердце нам на всякий ультиматум Воздушный флот умеет дать ответ. Все выше, выше и выше, Тремим мы три недели до войны, как год тому назад, последний выходной весны, любовью после. Тоски. Не дай сыпить любовь и смерть, а как они близки. Herzen og kyslen, vi er så gerne Eit dag, eit dag, eit dag Eit gråsvikt, eit skikt, assa, assa, skikt, assa Eit gråsvikt, Меня. Ты же один у меня, сыночек, ты же один у меня. Ты же один у меня, сыночек, ты же один у меня. Ты же один у меня, сыночек. Один у меня. Юнощёч нам улыбалась, только другая нам не досталась, только другая нам не достала может отсюда Наша устава Воздух осенний Чистый синий Юности нашей Свет негасимый Свет негасимый Юности нашей Чем она дальше тем она краше, восемь у школы. сколько нас будет, наши шарики, сколько будет, шестка нас время пересчитала, было нас много, стало нас мало. Время. И считала, было нас много, Стало нас мало. Творів Олександра Спаринського був сам Олександр Спаринський. Але коли це було, композитор уже не пам'ятає. Мистецтво у нього в генах. І давно це у вас. З дитинства. А батьки як? І бабуся, і дідусь, і всі зайці мого роду. Бабуся займалася різьбленням і випалюванням по дереву. Тато був літератором, мама викладала музику. Тому, перш ніж піти до звичайної школи, п'ятирічний Сашко потрапив до музичної. увидел, что у него хороший слух. Ну, так я начала с ним заниматься по фортепиано немножко. Я преподавала музыку, у меня были ученики, иногда приходили домой, играли, так на Сашу это тоже имело влияние. Так я уже давай, я тебя буду учить, потому что в этом возрасте дети такие. Я все время хотела его заинтересовать, искала, чем его заинтересовать. Сначала заинтересовала рисованием, потом заинтересовала, он учил буквы начала с ним. Не сразу, а постепенно, понимаете. Потом другой день я с ним ноты учить. Сначала как ноты пишутся, а потом клавиатура познакомила. Власне, роки четыре я почав. Мене почали привчати до клавиш. Мама за фахом педагог-пианист. И звідти фортепиано. Я с ним все время проводила время, как бы играя с ним. Играя, я хотела его заинтересовать чтобы он сам захотел садиться, играть, заниматься. Я водила его на концерты всякие. Характерно, что везде он со мной ходил, не с папой, а со мной. Я много ему уделяла времени, читала много ему сказок. Это была моя обязанность его занимать, петь какие-то детские песни. Мы вдвоем пели, там лесу родилась елочка, такое детское. Видите, сколько у нас книг? Покупала мой мужу, любив, любил, було, щоб. У нас вдома існувала така невеличка бібліотека, десь 12 тисяч книг. І оці всі Біляєви, Оелси, Майнріди, це все скоплювалося на раз. Далі вже було і в школі заняття, і музикальне треба було його я. Ми жили на Соломінці, і возила його. Уже він був мальчик, чермова відвозила лично я його туда. Я був находи такі. Шляхи, ну, прогуляти тут музичну школу. Ну, 4-5 років, ну, поруч якийсь кобасний комбінат, якась фабрика паперу, треба ж полазити все, а тут не треба до музичної школи сульфаджіо, розумієте. І е, я приходив до мою, мама, я, ти знаєш, я, я не пішов в музичну школу, бо я просто сів на трамвай, ми мешкали прямо на, на, і на подол, доїхав, поки заснув, пізнився. Були такі винахідки. Мой, може був по характеру такої такий, такий буває. И вот у Саши такой же характер, и они часто очень кончались. Когда, на... на... вот, когда такие две натуры. И долго буду тем любезен я да, народу, да, да, да. что да, чувство вы... доброй Алирой пробуждал, что в мой жестокий век восславил я свободу и милость к падшим призывал. Папа кричал на него часто. И сердился и повышал голос уже в то время, как я искала пути другие. Всякие методы поощрения находила, чтобы он увлекся музыкой, но чтобы он этого захотел. Вот это мне было трудно найти, такой вариант, чтобы он сам захотел. Чнісінько, так як у 5 років мама привела Сашка до музичної школи, у 12 під її пильним оком він прийшов грати в ресторан. Весілля, дні народження, ювілеї. На тому класичне дитинство Олександра Спаринського закінчилося. А йому так хотілося дослідити ще не звідані цехи ковбасного комбінату. Це це був, як його в школі називали, знаєте як, шибеник, Такий такий в'юн, це був та це інститут мушвид. Я там тоже немножко преподавала. В основном, я работала в музыкальной школе 40 лет, из них 20 лет заучи. Но в этом институте я работала так почасово немножко. Я хотела разведать обстановку, как там, чтобы Саша поступил. Он читал много, он поступил, закончил. Играл он хорошо. Любовь до музыки и умение нею Оперувати оцими клавішами чи гітарами чи барабанами. я в своєму житті досить багато перепробував різних інструментів. Це, власне, надало потім можливість щось власне, придумувати, а сьогодні писати там від дітей до хорів три тисячі людей. Це все вийшло від того захоплення. Хто? Я круглячок, лісовий чарівничок. Ходімо до мене в хатку. Афіші замість шпалер, афіші замість картин, афіші замість портьєр, афіші всюди українські, закордонні, спаринського, не спаринського. Афіші як спосіб життя. За більш як 30 років професійного музикування Олександр Спаринський устиг пограти по всьому світі і побувати на всіх можливих концертах. Ці подерті пожоклі папірці віком від року до 30 – документальне підтвердження цього. Сьогодні з вами я пою паюсиган. А завтра утром я уйду от вас. Не забывайте меня, цыганя. Прощай, мой табор, пою в последний раз. дочки есть, они живут в Брюсселе. Он ему перех посылает всякие книжки на русском языке. Летом, когда они приезжают, так Саша едет с ними на море. Света едет с ними, когда каникулы. Были случаи, что они иногда зимой приезжали на елку. Там уже девочка одна большая, уже 14 лет, уже барышня такая высокая девочка. А вторая еще как сын, он вообще заботливый. Он старался так сказать мои интересы удовлетворить в какой-то мере. Но отец, конечно, он, он за этими девочками. Просил. Молодец! Вы говорите мне он умер, он живет. Пусть жертвенник разбит, огонь еще пылает. Пусть роза сорвана, она еще цветет. Пусть арфа сломана, а еще рыдает. Крупный нашей физиономии. Сказала мама, вот судьба-то как сложилась. Давно когда-то на актрису я училась. Но я актрисой не стала нет, не стало. Видать, таланта было мало, сказала мама. Зачем ты, милая, к себе сурово очень? Есть у тебя талант, он золотой, как осень. Пусть не выходишь ты на бис, не знаешь таинства кулис. Ты как никто искусству служишь, Талантливее всех актрис. В театре жизни Непридуманные драмы. В театре жизни Сцены радости и боли. В театре жизни Голос мамы, руки мамы. Как хороша она в своей великой роли Играй, всегда играй, усталости не зная Улыбка счастья наши души озаряя Пускай порою ты грустишь когда пред рампой стоишь Ты, как никто, искусству служишь Талантливее всех актрис В театре жизни Непридуманные драмы В театре жизни Сцены радости и боли В театре жизни Голос мамы, руки мамы Ша, она в своей великой роли В театре жизни непридуманные драмы В театре жизни сцены радости и боли В театре жизни голос мамы, руки мамы Как хороша она своей великой роли В театре жизни Непридуманные драмы В театре жизни Сцены радости и боли В театре жизни Голос мамы, руки мамы Как хороша она Своей великой роли в театре жизни Непридуманные драмы В театре жизни Сыны радости и боли В театре жизни Голос мамы, руки мамы Как хороша она В своей великой роли В жизни.